Минуту назад я записывал блог, и вот что меня заливает. Вообще дождяра такой, народ улетает с пляжа, вообще бомба. Вот они все попрятались, сейчас будут играть некоторые, а некоторые так же, как я, снимать. Ну это вообще бомба, вот они капли гигантские, задувает. Все буквально за секунду произошло. Только вот еще не успел залить. То есть это будет следующее видео. Или наоборот этого запустить. А вот серферам все равно. Вон они что творят.